Сегодня закупаюсь в Чижике по рекомендации подписчиков. А если вы не видели первую часть обзора, советую заглянуть в профиль. Начинаем с фисташек 100 граммов за 159 рублей. Многие советовали молочную продукцию. Мы и сами берем творог, сметану, протеиновые коктейли, которые стоят всего 69 рублей. Были отзывы и о слабосоленой форели. Пишут, что качество отличное, поэтому решила взять на проверку. Также часто советовали рыбу и морепродукты. Креветки, минтай, окуни и стейки форели. А вот комментарии про чебуреки меня удивили больше всего. Один стоит 44 рубля, упаковка всего 99. На обзор также взяла и сардельки. Подписчица написала, что они бомбезные, поэтому пройти мимо не смогла. И последнее — вяленые томаты. Пишите в комментариях, какой магазин показать следующим.